полномоченных органов видами работ, и когда встает подрядчик, 45 дней только подрядчик выставляем идти. постепенно идти. Мы сейчас будем рассказывать сроки, которые перед вами будут потом не реализованы, потому что до юра мы ничего не оформили. Вот и все. Там плиты-то что? Вот предлагается идти по ситуации решения проблемы. Давайте все обидим в сторону друг на друга. Никто не обижается. А начнем решать вопрос. И все. Когда кого вы избираете председателем собрания суда, секретарем, подсказываем повестку дня и начинаем работать. И все. О чем повестка дня должна правильно составлена быть, а не с какими-то каверзными вопросами. И в какой центр, куда хотя обращаться? Вот, принимайте, тогда кто самый активный здесь? Давайте вот будем подсказывать. Кто, кого вы избираете? Собрать. О, у кого есть предложение? Давайте. Иван Николаевич надо выбрать. Это ваш вопрос. Иван Николаевич. Иван Мы за Николаевич. Ивана Николаевича, например, голосуем. Человек, вот, если он захочет. Сейчас, минуточку. Секретарю, давайте. Нет, я просто про Ивана Николаевича. Иван Николаевич. Мы, сейчас, минуточку, мы дойдем до этого. Секретарем кого вы предложите? Вот председатель собрания есть. Давайте проголосуем. Сейчас, нет. А кто это? Секретарь собрания, женщина. А вы кто? Ну, протокол, женщина, человек. 72-я квартира. Какая? 72-я квартира. Это какой этаж? 72-я. 11-я? Хорошо, вот вы. Можете быть? Подождите, вот вы. Это связано как-то вот психологически? Мы Ивана Николаевича хотим. Это кто? Вот есть председатель и есть секретарь. Я попрошу тогда вам открыть это собрание и провести процедуру. Повестка будет подсказывать. Пожалуйста, чтобы сразу голосовали, а секретарь голосует. Все. У нас даже прописано. Иван Николаевич предлагает. Он не Все, хочет. пожалуйста. А Иван Николаевич не хочет. Кто за то? Не говорит, что я скажу, чиновник здесь, Это наверное, председатель, понимаешь, а это, как говорится, а это собрание. Собрание. Не считайте, вот давай счетчик. Нет, что считать? Тут Прочитай, куча кто не за? наш. Тут Здесь- половина, Нет, тут тут нету собственников нет. тут собственников нет. Вы что, совсем Как? что ли? Давайте я с вами посмотрим, хорошо. Тут куча нет ни собственников. Это не наши собственники. Вы что? Вы с кем собственников говорить-то спрашиваете. собираетесь? Вы что, там вон куча Это не наши жильцы. С вами из какой квартиры, скажите? из 17-й, 5-й этаж. Наших жильцов там нет, которые руки поднимают. А, нет. Большинство. Каким образом большинство? Вот, коллеги, уж позвольте. Откуда большинство здесь делает? Это не наши собственники. Неужели вы в лицо их не помните? Чужие люди подняли руки. Сколько здесь на собрании человек. И тогда, когда поднимали руки, проголосовали, вы посчитайте, кто за, кто против, кто воздержался. Эту процедуру надо соблюсти. Это чисто, Надо сначала правильно вопросы поставить перед людьми, чтобы люди прочитали и поняли, Сейчас, что... минуточку. Мы еще раз повторяем, здесь никакого лукавства нет. Сейчас открыть собрание и сформировать повестку дня, которую вы будете предлагать. Собрание, не собственников. Собрание. Просто тех, кто пришел на собрание. Собрание не С улицы, собственников, здесь нету собственников. Собственников жилья номер 110 предлагает открыть собрание. Кто за, поднимите руку. Не собственники не поднимают. Здесь как раз все не собственники подняли. Почему вы утверждаете, что вы опять баламутить начали? А вы вообще не жилец нашего дома. Вы не жилец. Вот, пожалуйста, человек, который... Да он же вроде наш. Ну, вообще это концерт. Это концерт. 20 тогда. 30, да, 55. Так надо было сказать, что пришли с документами. Ни документов, ничего нету. Без документов собрание проводит.
Марков Николай Николаевич. Марков Николай Николаевич. Я с 11. Пешком ходит. У меня детей не надо. Все, дальше. Теперь формируйте повестку дня. Хоть собрание открыли, она правомочна. Какие теперь повестки дня на повестке дня? Наверное, вопрос. Я опять, извините, я не давлю ни на кого. Просто, то есть, виды работ. Какие необходимо сделать? Первое. Восстановить. Лифт первый. Лифт. И вторая, минуточка. Могут вообще в дом попасть. Вообще у нас куча пенсионеров живет, которые не могут ни выйти, ни войти. Мы на эту повестку дня планируем. Для этого повестка дня и определить, мы еще раз повторяю. Вот мы сейчас будем митинговать друг другу. В данной ситуации восстановить работоспособность лифта, первая позиция. Потому что это самое... Первое, подождите, восстановить работоспособность лифта. Вот мы сформировали, а отсюда будет истекать. Что нужно сделать? Записывайте. Второй вопрос. Это восстановить лифты перекрытия. Их 3, которые между 15 и 16 этажом. Правильно? Да. Правильно. Второй вопрос. И заменить элементы фасада. Это то, что вот бывает, там окна вылетели, да? Нет, А кирпичная, я могу понять, кирпичная кладка. Вот 3 вида работ. Вот, давай. 3 вида работ. Есть еще дополнение к этим 3 видам работ? Давайте, можно я сформулирую? Общие строительные работы в подъезде. Или давайте не в подъезде, а в места общего пользования. Правильно? 4-й вид работы. Записали, да? То есть, вот эти все 4 вида. Межквартирный перегородка. Да, 5-й. Межквартирный перегородка. Это вот мы сказали, элементы фасада, она попадает туда, под виды работы. 5 видов работ. Сейчас, минутку. Да. Еще работу. А зачем нам Провести техническую экспертизу поврежденных мест здания. Составить, согласно ГОСТа и второго документа, заключение с мероприятий по восстановлению поврежденных мест. Сейчас, одну минуточку. Вот, коллеги, мы сейчас назвали виды работ. Присаживайтесь. Мы назвали, есть заключение экспертизы. Там это все указано, я не знаю, почему его не довели. Я могу оставить свой экземпляр, если у Марии Васильевны нет. Передать кому? То есть, это, у меня с собой это. Эти виды, сейчас, минуточку, я договорю. Сейчас мы говорим о видах работ. Дальше мы пошагово пойдем, прежде чем не бояться сегодня, что вам нагромоздят какую-то стоимость. Мы определим, что по каждому виду работ будет составляться смета. Если надо, будет экспертиза. Я с вами не согласен. Сразу говорю, вы как бы работу витиевато. Я предлагаю конкретно, потому что для определения того, во что нам обойдется восстановление верхних этажей, нужны документы. Какие? Первое – это заключение технической экспертизы в соответствии с ГОСТом. И в этом заключении самое важное должно быть с мероприятиями по устранению выявленных дефектов. Можно я прочитаю? Нет, мы запишем этот вопрос, я просто прочитаю. Выводы и предложения. Это заключение результатов строительных конструкций. Вот я выводы читаю. 3 многопустотные панели перекрытия 15 этажа. Есть заключение. Многопустотная плита перекрытия 16 этажа. Ограничена работоспособна. Технически исправно состояние. Вы меня не понимаете. Вы меня простите, пожалуйста. Я должен быть конкретно. Вот существует ГОСТ Р-53-479. Это ГОСТ еще российский. По нему существует документ СП 13100, который говорит правила обследования технических экспертиз. В этих 2 документах расписано, как провести экспертизу и что должно быть в итоговых документах. Самое важное, что вот в этих документах должно быть заключение, в котором написано, что плиту пустотелую номер 4 в квартире 106 заполнить 2 швеллерами и заполнить малыми бетонными плитами. Я условно называю. То есть должен быть перечень работ, восстановительных работ. Тогда будет видна сразу цена. И когда вот с этим заключением придется обратиться к держателю чертежей этого дома, то
Понимаете, он несет просто в изменения и оценит, сделает смету, сколько это будет стоить. Я согласен. Сейчас этого ничего же нет. Одну минуточку. Это уже, вот давайте сформулируем, что шестой вопрос провести технические экспертизы всех видов работ, которые мы сейчас сказали. Поврежденных мест. Поврежденных мест. Записывайте. С Поврежденных. выдачей заключения по их устранению. Хорошо. Принято. Грамотно. Присаживайтесь. Принимайте. Молодец. Теперь по этим видам работ, вот сейчас, если есть дополнение, если нет, то вы сейчас их либо голосуете общим порядком, или по каждому виду работы. То есть, если нет у собрания...